Московские имперцы от Кремля до либеральной оппозиции в один голос твердят: Татарстан не потянет государственность. Серьезно? Спросите об этом создателя Турции, Мустафу Кемаля Ататюрка. Он вам ответит, что его ближайший соратник, который написал законы и создал юридическую систему республики, Садри Максуди, был татарин. Юсуф Акчура заложил идеологический фундамент турецкой нации, тоже татарин. Но это лишь вершина айсберга. Уроженец Менделинского уезда Хамид Зубер Кошай получил всемирную известность уже в Турции. Он был археологом и этнографом, пользовался уважением Ататюрка и с его поддержкой основал этнографический музей в Анкаре, став его первым директором. Рашид Рахмати Арат – основоположник филологии в Турции. Агдес Нимет Курат – один из создателей современной турецкой исторической школы. Исхак Ислямов, эмигрировав в Стамбул, занимал должность вице-председателя Совета Союза морских офицеров, преподавал в Стамбульском морском училище, а еще составил словарь татарских корней в русском языке. Ахмед Вали Венгер – предприниматель, благодаря которому в Турции впервые начали производить автобусы Mercedes и продавать продукцию компании Bosch. Его наследие, холдинг АВМ, по сей день является одной из крупнейших компаний страны. Марксистка Бекидже Боран родилась в Бурсе в семье казанских татар, эмигрировавших в Османскую империю в 1890-х годах. Она стала первой женщиной-социологом и первой женщиной-лидером партии в Турецкой республике. Если татары смогли построить мощную республику на чужбине, значит, мы точно наведем порядок в собственном доме. Пора перестать быть провинцией.